Добрый день, уважаемые зрители. Хочу представить вам пылесос Samsung сухая уборка серии VS3100 с технологией циклонная сила и турбиной антиклубок. Сейчас будем распечатывать и смотреть, что находится здесь в коробке. Документы, характеристики, которые указаны здесь. Шланг гибкий с пультом управления пылесосом включается и регулируется мощность больше-меньше. Щетка обычная, труба телескопическая, металлическая. Так. Щетка турбо, щетка для пыли 2 в 1. Это чтобы в щели можно было подлезть. И сам пылесос. Вот такой пылесос у нас. Ручка служит для того, чтобы сматывать кабель. Продемонстрирую вам. Достал, нажимаю на ручку. И он сматывается. Контейнер снимается нажатием кнопки. Снимается крышка, мусор высыпается в мусорное ведро, пакет промывается, высушивается и ставится назад. Под контейнером фильтр один. Его можно так само достать, промыть, но не сжать. Просушить, поставить назад. Сзади так само есть фильтр, нажимается, достается, но этот стирать нельзя, промывается, тоже промывать нельзя. Он продается, его можно купить и заменить. Вот такой пылесос. Кому понравился, ставьте лайк.